Общество «Кукареку» занималось продажами продуктов, поставками продуктов в мелкую розницу на рынки. И со временем, когда уже у нас начали спрашивать очень часто наши клиенты, плюс ко всем товарам хотели еще покупать яйцо. Мы поняли, что это все-таки чистый и честный продукт. Отказались от продажи табачных изделий и начали заниматься яйцом, сосредоточились на нем. Считаем нашим конкурентным преимуществом то, что у нас очень широкий ассортимент товара, именно яйца, из разных фабрик из всей России. Постоянное наличие товара, ассортимент, плюс мы работаем 364 дня в году. Компания «Кукареку» является поставщиком очень широкого сегмента рынка. Я бы сказал, даже весь рынок охвачен нашими поставщиками, начиная от отдельно стоящих розничных магазинов и кончая местными и локальными сетями. С 2017 года, или вторая половина 2016 года, я сейчас боюсь ошибиться, с тех пор являемся поставщиком по 100 контрактам, из которых 70 с лишним уже исполнены, остальные находятся в стадии исполнения. За все это время у нас не было ни одних штрафов, ни одного нарекания. То есть мы являемся очень хорошим поставщиком. Изначально это были собственные средства. По мере развития нашего, по мере расширения нашей клиентской базы нам понадобились кредитные средства. И одна из организаций в лице именно Сбербанка, они предложили нам кредитовать. Но залоговых средств у компании «Кукареку» не было. Мы обратились к Московскому гарантийному фонду, получили эту поддержку. И благодаря этому мы сейчас развиваемся. Видите, это наша первая точка. Мы здесь начали, здесь учимся. Это одно из направлений, новых направлений в развитии компании «Кукареку». Открытие точек фастфуда или общественного питания. Той светлой цели, которую мы хотим добиться, это, наверное, своя собственная фабрика, свое собственное производство, которое будет производить очень качественное, экологически чистое яйцо и довести этот продукт до нашего конечного потребителя. В первую очередь нужно видение, поставить себе цель. Нужно очень большое трудолюбие. И самое главное, не бояться. Потому что страх убивает любое начинание. Для того, чтобы научиться плавать, по меньшей мере, нужно зайти в эту воду. Посему я предлагаю и пользуйтесь, конечно, услугами фонда Московского гарантийного.